this is before I show the February statements, I'm going to show the IPOIM balance here, and up to date, 92,000, it's 97,000 in total, use up 20,000, so a balance here of 76,900. Okay, I'll show you the sales report. Okay, so let's look at the February month, 1st of February until 1st of February. February until 20th. No, commission and bonus. Commission and bonus only. 1st February to 20th of March, year to date. Well, we'll think you can see the down here. These are the statement showing the individual commission from the team, or riding commission. Okay. So let's look here. From 1st of February to today, which is 20th of March. Okay, 1st of February to 20th of March, total commission earned is $42,366. And if you back that to 1 year, and you can see since the day he started join until now. Okay, so the date is from 21st February last year, 2013, until now, 20th of March. You cannot find the job. Okay. So, still loading. Okay. So these are the breakdown of each member sign up and the commission earned. And 4,003 pages. There are about 4,030 in this commission statement. One page is 30. And one page is 30 entry. Okay. I'm still running. Still loading. Okay, yeah, 30 entry. How to show 30 entry? 30 entry. As you can see, this is showing per page is 30 entry. Okay, so this is a statement showing the sales report from this leader earning from every day. Okay, so as you see, this is a report from 21st of February last year, 2008, until today, 20th March 2014. Total commission earned is $152,900 in 1 year. 13 months. And the total Pages of statement is 17,109. And each page of this statement consists of 30 transaction, as you can see here. Here is the 30 transaction. Okay. Now I will show you the statistics. Statistics will show you the weekly incomes earned from the day. Okay, so this showing the February 24th to March 2nd income. 1 week income. 1 week income. So you can see here, this leader earning about 1,003 a day, 1,004, 800, 1,001, 700, 1,001 in 1 week. So altogether, as you can see here, is about $8,100, and below is a breakdown of this income transactions. Okay, that's it. Thank you. Wait. One more sales line. You one more. The three. Okay,
So for him to do this business, he only recruit four members, four resellers. I only have this four sales team, my sales team. His sales team, he only get four. I got one direct black diamond, and he's a black diamond status. He got one black diamond downline, two diamond and one blue diamond executive. Добрый вечер, дорогие друзья. Поставьте, пожалуйста, плюсики, как меня слышно. Спасибо, отлично. Я надеюсь, вам понравился ролик, который вы смотрели. Особенно вам понравились, наверное, цифры в этом ролике. И сейчас мы как раз рассмотрим, как эти цифры, как эти деньги можно зарабатывать. Зовут меня Елена Портун. Я работаю в компании Access Marketing уже более 3 лет. И сегодня я расскажу вам план компенсации. Собственно, в цифрах, в деньгах, да, с показанием, так сказать, стратегии. Стратегии развития бизнеса. Итак, план компенсации компании Access. Для того, чтобы зарабатывать в компании Access, компания не ставит никаких условий по товарообороту для продвижения по статусу. Никто не перекрывает доход снизу. То есть сколько бы людей не передумало работать в компании, да, вы все равно продолжаете получать деньги. Возможности дохода не ограничены, и вы в этом убедитесь буквально чуть-чуть позднее. Компания начисляет деньги ежедневно. Что заработали, то ваше уже сегодня. И вывод на денег на карту каждый день. Пожалуйста, заработали деньги, вы можете их выводить. Итак, компенсационный план имеет 4 плана выплат, которые независимы друг от друга, но тем не менее дополняют друг друга. Итак, можно зарабатывать по плану личных продаж, по плану разделения прибыли, по плану разделения капитала и плану командных продаж. Что это такое? Итак, план личных продаж. Личные продажи – это, собственно, ваши прямые продажи. То, что вы можете продать вашим клиентам. И продавая продукт вашим клиентам, вы можете назначить любую цену за тот или иной продукт или услугу, которую вы оказываете. А также эти прямые клиенты могут зарегистрироваться и покупать по вашей реферальной ссылке и покупать у компании напрямую. Тогда вы будете получать каждый раз 10% от любой их покупки. А также прямой продажи, да, по плану личных продаж будет являться любая продажа, сделанная в первом уровне. То есть также вы будете получать 10% от любого из ваших партнеров первой линии. План разделения прибыли. Очень интересный план. Такого, пожалуй, нет ни в одной компании в принципе. Что такое план разделения прибыли? Для начала я остановлюсь на том, что компания ежедневно, да, выделяет в сеть 70% своей ежедневной прибыли. 70% делятся следующим образом. 30% от того, что компания заработала сегодня, она оставляет себе на рекламу, на развитие, на зарплаты, на аренду, ну, в общем, на разные свои нужды. Это 30%. 35% выплачивается по плану командных продаж, да, по самому маркетингу. И 35% выплачиваются по плану разделения прибыли. Каждый день. Итак, план разделения прибыли. Кто может принимать в этом участие? В плане разделения прибыли может принимать участие любой консультант. И принимает участие любой консультант, который приобрел набор консультанта ежегодный за 59,95, имеет ежемесячную активность не ниже $10,
у которого также стоит хотя бы одна реклама на ротаторе компании, своя реклама или реклама клиента, здесь это уже не имеет никакого значения. Реклама должна стоять. А также тот партнер, который просматривает 25 реклам в день. Итак, да, набор консультанта, ежемесячная активность, ваша реклама на ротаторе и просмотр 25 реклам в день. Просмотр 25 реклам в день занимает в среднем 12-15 минут. Согласитесь, да, очень удобный бизнес, сесть утром, выпить кофе, быстренько просмотреть сайт, и, в общем-то, весь день свободен, а по плану разделения прибыли уже денежки получил. Супер. А надо понимать, что план разделения прибыли, деньги по плану разделения прибыли начисляются не за то, что мы смотрим рекламу. Просмотр рекламы – это наша активность, да, это наше участие в процессе. Заработок начисляется в соответствии с долевым участием. Когда мы приобретаем у компании рекламный пакет, а именно рекламный пакет мы приобретаем, да, мы получаем вместе с этим пакетом рекламу и пункты долевого участия. И вот в соответствии с этими пунктами долевого участия и начисляется наша ежедневная прибыль. Таким образом, компания заработала деньги, да, 35% она выплачивает по плану разделения прибыли. В соответствии с вашей долей вам выплатят столько, да, сколько у вас есть айпоинтов, собственно, долевого участия. Итак, давайте посмотрим, какие примерно деньги, примерно, обращаю ваше внимание, можно получать только по этому плану в день. Примерно, потому что я объясняю своим партнерам, что, ребята, сегодня компания могла заработать $1 миллион, да, и поделиться этой прибылью, завтра компания заработала $10 миллионов, а послезавтра заработала, скажем, 500 тысяч, и каждый день она делится именно 35% от того, что она заработала сегодня, поэтому эти начисления не могут быть стабильны, да. Хотя примерные цифры мы видим, это цифры из микрофисов. Таким образом, по этому плану мы можем зарабатывать. Если вы купили, приобрели пакет консультанта за 559,95, то в среднем ваш заработок в день будет от 5,5 до $3. Если вы приобрели пакет 1059,95, то ваш доход в день будет примерно от $3 до $6. Соответственно, если вы приобрели пакет на 2052,95, то вы можете зарабатывать в день от 5,5 до $12. А дальше вы можете увидеть пакеты на 5000 и на 10. Такие пакеты 6 июля уже компания не предлагает. Однако я их сохранила в этой презентации для того, чтобы показать вам, как с ростом вашего долевого участия будет возрастать ваша ежедневная прибыль. Итак, когда ваше долевое участие дорастет до 11 тысяч пунктов долевого участия, да, iPoints это называется в компании, вы будете зарабатывать от 15 до $25. Но, опять же, повторюсь, это на сегодняшний день, и это достаточно средняя цифра. И когда ваш баланс вырастет до 25-50, то вы будете зарабатывать от 25 до $50. Итак, это понятно, поехали дальше. Если понятно про долевое участие, да, что оно приобретается с пакета, то всегда возникает резонный вопрос, да, а как я могу повысить это долевое участие и зарабатывать за те же самые действия, что и все больше? Для этого есть несколько способов. Первый способ – это репокупка. Репокупка делается ежедневно. И делается на следующем образом. Вы можете выставить свою репокупку от 0 до 100%. От 0 до 100%. Компания не это условие с 1 августа вступает в силу, но я не расскажу, как уже о действующем. Да? Компания не ограничивает консультантов. Да, не хотите вести бизнес, не хотите зарабатывать, пожалуйста, выводите все свои деньги. Не хотите накапливать, да, так сказать, свое долевое участие.
говорить. Поэтому, если вы хотите ваше долевое участие увеличивать, то вы делаете покупку от 50% и выше, до 100%. По условиям от 1 августа эта покупка будет должна быть не ниже тех цифр, которые вы видите. Да, для каждого уровня свои деньги на репокупку. Но еще раз хочу повторить, что если вы хотите зарабатывать и дальше по этому плану выплат, то ваша репокупка должна стоять все-таки не ниже 50%, а еще лучше ставить его 90-100, да, и накапливать свою долевую часть. Как за вот эти годы, которые в компании, они действительно с каждым годом, что естественно, да, зарабатывают все больше и больше. Итак, вторая возможность увеличения вашего долевого участия – это покупка обновленных пакетов. Вы вошли в компанию, купили пакет, зарабатываете определенные деньги, строите команды. Ну, вы понимаете, что вы хотите зарабатывать больше. Пожалуйста, вы можете докупать обновленные пакеты от 100 долларов до 3000. Опять же, никто вас не ограничивает. Хотите, покупайте. Это самый быстрый, так сказать, способ повышения своего долевого участия. Для тех людей, которые смотрите, здесь вот наглядный пример из офиса одного из моих партнеров, где вы можете увидеть, как растет как раз вот это вот, как растут деньги, да, в соответствии с этим долевым участием. Итак, партнер зашел на 559,95, да, и он зарабатывает 1,39 долларов в день. И так он зарабатывает, через несколько дней он решает, что буквально через неделю он решает, что ему мало, он докупает пакет еще на 500. Докупил пакет и уже зарабатывает, не знаю, сколько вижу, 2 доллара, 2,80. Дальше партнер решает докупить еще пакеты. И вы тут же видите, да, что он зарабатывает 4,5, и после еще одного приобретенного пакета на 500, то есть в сумме на 2000, да, он зарабатывает 6,64-6,65. Да, вот таким образом все очень просто. Растет ваше долевое участие очень наглядно, это действительно. Да, для тех партнеров, которые не хотят им больше вкладывать деньги, они знают, что они могут, они способны, но долевое участие хотят увеличивать, они строят сеть. И в принципе, это построение сети – это основной заработок в любой компании, совершенно любой компании. Чем больше ваша сеть, тем больше вы зарабатываете деньги. Итак, построение сети – также очень быстро увеличивает ваше долевое участие, ваш баланс, соответственно, ваши начисления по плану разделения прибыли, да, по ежедневному вот этому плану. Так, поехали дальше. Третий план разделения капитала. Это очень интересный, очень важный момент. Немного компаний на сегодня есть, которые делятся своим капиталом, да, которые... Ну, готовы разделить всю свою годовую прибыль, в общем-то, со своими партнерами. Что это из себя представляет? Компания в 2012 году приняла решение выйти на биржу. Если кто-то понимает, то от решения до воплощения это очень длинный путь. Как правило, занимает там порядка 5 лет. Компания приняла такое решение, и в 2012 году... создала клуб учредителей. Туда могли вступить, в принципе, все практически партнеры, которые имели пакет 2000, да, или докупили пакет до 2000, и выполняли какие-то нехитрые действия. В 2013 году снова были выставлены условия на участие в клубе учредителей. И в 2014 году появились новые условия, которые мы сейчас, кто-то уже выполнил, кто-то выполнял. Что это такое? Что дает этот клуб учредителей? Клуб учредителей, все участники клуба учредителей имеют возможность получения, собственно, акций компании, когда она выходит на биржу.
Для этого учрежден трастовый фонд, когда при соблюдении, при выполнении условий начисляются как раз деньги на покупку акций. Это деньги не с вашего аккаунта, это не то, что вы завели. Да? Это совершенно дополнительные ко всему деньги, которые компания начисляет на этот трастовый счет. И когда компания акционируется, вы можете купить на них, приобрести на них акции или вывести их, собственно, наличными деньгами. Как это происходит? Есть подробные ролики, как принять участие в клубе учредителей. Но в двух словах хочу отметить, сейчас я не помню, у нас есть этот слайд. Да, так это происходит. То есть, выполняя условия, компания делится, по итогам года по распределению прибыли, она делится 15% от до налогооблагаемого дохода. И как это происходит, как же это начисляется партнерам? То есть, если вы выполняете условия квалификации и за год генерируете прибыль от 1000 до 5000, то вы получите дополнительно 15%. Вы сейчас смотрите на строчку бонуса объема. Вы получите дополнительно 5% от этих, условно 15, в соответствии с вашей долей. Если вы выполните условия от 5 до 9, то, соответственно, вы получите больше, и от 10 тысяч вы получите больше всех. Совершенно справедливое условие, кто больше потопает, больше полопает, правда? Так как же это все происходит? Так, смотрите, в 2012 году компания заработала за год 98 миллионов. От 98 миллионов компания начислила на счета участников 15% от этого дохода. В 2013 году доход компании за год был 250 миллионов. И, собственно, 15% от этой суммы как раз пошли на вот этот трастовый счет, трастовые счета участников. Прогнозируемый доход на 2014 год – это 1 миллиард долларов. Это совершенно реальная цифра, учитывая рост, учитывая подход компании. Да, и вообще мы как партнеры, наблюдаем все этот рост, это развитие стремительное. Так вот, прогнозируемый доход в 2014 году – это 1 миллиард долларов. И вот представьте себе, условия стали жестче, должна отметить. Значит, партнеров, участвующих в клубе учредителей, будет меньше, к сожалению, или к счастью. Но для тех, кто попадет в клуб учредителей, это, безусловно, выигрыш, потому что 15% от этого миллиарда будут делиться только на участников этого клуба. Это будут очень хорошие деньги, поэтому, думаю, за это стоит побороться. За это стоит побороться. Это был план разделения капитала, и сейчас мы переходим к самому важному моменту, собственно, к самому лидингу компании, самым главным, самым большим выплатам. Итак, в компании можно зарабатывать более чем 8 способами. Это комиссионные с продаж, это уровневый бонус, это лидерский бонус, это президентский бонус, бонус бесконечности, роялти бонус или королевский бонус, бонус за рекомендацию, бонус на ноутбук, автомобильный бонус и прочие бонусы за промо-акции и промоушены компании. По плану командных вознаграждений компания, как вы помните, также выплачивает 35%. Здесь хочется отметить, что консультанты Access зарабатывают более миллиона долларов в год. Я бы даже сказала, более 5 миллионов долларов в год, как минимум по итогам прошлого года, 2013 года. И войдя в компанию, приобретя пакеты, начав строить свой бизнес, свою сеть, вы можете зарабатывать в день 50, 100, 500, 1000 долларов и больше. Базовый план выплат шестиуровневый. Компания выплачивает партнерам с 6 уровней в глубину. Дальше начинаются уже лидерские бонусы и прочие вознаграждения. Так, продвигаясь по статусам,
продвигаясь по статусам, вы будете зарабатывать дополнительный процент. Так, региональный менеджер или сегодня это еще платина, зарабатывает, да, должна сказать, что консультант, статус консультанта и статус менеджера, да, можно купить, соответственно, за консультанта за 500 и 1000, менеджера за 2. Остальные статусы уже приобретаются с настроением сети. А так, выйдя на статус регионального менеджера, вы получаете дополнительно еще один процент 7 уровня. Выходя на статус национального менеджера, вы зарабатываете еще по 1% уже с 2 уровней купины. Соответственно, международный руководитель, да, зарабатывает дополнительный процент. Также международный руководитель имеет право, но не право, а получает еще и президентский бонус, который добавляет ему по 1%, да, с каждого уровня. А также инфинити бонус, да, или бонус бесконечности. И есть еще один статус, это международный директор, который может быть 3 уровня, да, международный директор 1 уровня, 2 уровня и 3 уровня. Эти директора зарабатывают еще и роялти бонус. Совершенно потрясающий бонус, который получается со всей глубины до 3 генераций международных директоров. То есть, если говорить по-русски, совсем упростить, то в принципе вы построили структуру, сколько уровней она глубины, я не знаю, но пока в ней не появится международный директор, да, вы будете получать со всей своей организации. То есть будет у вас 100 уровней в глубину, но там пока нет международного, да, первого директора, вы получаете. И вот так до 3 генераций. То есть будут они расти прекрасно. Пусть будут. То есть это, можно сказать, практически будет получаться неограниченно. Неограниченно. Цифры, которые зарабатывают международный директор, мы с вами еще впереди увидим. Следующий бонус – это фаст-старт бонус или бонус быстрого старта. Бонус быстрого старта равняется 5%. Однако обратите внимание, что в офисе в начислениях вы не увидите этих отдельных 5%. Бонус быстрого старта начисляется вместе с бонусом прямых продаж. Так, консультант зарабатывает в сумме 10%. Здесь еще, да, по-старому, Gold и менеджер, или менеджер по-новому, да, и выше зарабатывают по 15%, соответственно, 10 плюс 5%. Так, смотрите, пригласить партнеров в свой первый уровень, вы можете заработать сразу же, единовременно, $75, если партнер пришел на 500, $150, если партнер купил пакет за 1000, и $300, если партнер купил пакет за 2000. Это распространяется, стартовый бонус распространяется только на покупку первого пакета. Если партнер будет докупать какие-то пакеты дальше, вы будете получать только бонус прямых продаж, да, только 10%. Следующий бонус – это лаптоп бонус или бонус на ноутбук. Это не значит, что когда вам начислили этот бонус, вы обязаны купить определенный ноутбук или какой-то гаджет. Но таким образом компания поощряет своих консультантов, которые выполняют условия этого бонуса, начисляем $400, которые вы можете тут же выводить или тратить на то, что, в общем-то, вам интересно. Какие условия получения этого бонуса? Для того, чтобы получить лаптоп-бонус, ваш пакет должен быть пакет менеджера на 2000. И первые 60 дней с момента покупки пакета консультанта, да, за 59,95, который мы покупаем сразу после регистрации, мы должны совершить продаж первый уровень на $10,000 или выше. И здесь смотрите, что происходит. Если вы, скажем, на примере 2000 пакетов, да, пригласили 5 человек в первый уровень и на 2000, сразу с каждого комиссионных по $300. И мало того, что вы получили $400, да, вы еще заработали 5 раз по 300, и по сути вы оправдали свой пакет.
То есть вы уже окупили свой пакет только вот этими приглашениями. Я уж не напоминаю вам даже о том, что вы зарабатываете еще и ежедневно. И по бонусу распределения прибыли, да, и по командным вознаграждениям тоже ежедневно. Остальные виды бонусов, да, это автомобильный бонус и также бонусы при выполнении каких-то промо-компаний. Итак, автомобильный бонус мы уже видели на конференции в Лас-Вегасе, как многим лидерам вручили ключи от потрясающих мерседесов, которые, собственно, они могли уехать, да? Этот бонус был сначала, его отменяли, но вот решили все-таки вознаграждать своих участников таким замечательным бонусом. Так что же нужно делать, чтобы получать все вознаграждения от команды? Условия очень простые. Необходимо купить и иметь активный пакет консультантов. Он покупается один раз в год. Оплатить выбранный пакет от 500 до 2000 долларов, делать просмотр 25 реклам на платформе «Ротатор», иметь активный API ежемесячно в соответствии со статусом и иметь перепокупку в размере не менее 50%. Это условия 1 августа. До 1 августа все эти условия мы продолжаем соблюдать. С 1 августа условия следующие. То же самое. Купить и иметь активный пакет «Консультант-кит», оплатить выбранный пакет, делать просмотр 25 реклам, иметь активный API ежемесячно в соответствии со статусом, а также иметь ежедневную покупку не ниже установленной по статусу. Здесь вспомните слайд про репокупку, когда для каждого статуса есть определенная сумма, которую партнеру необходимо потратить, да? Хотя все-таки я продолжаю призывать партнеров, что это настолько минимальная сумма, которая не даст вам возможности расти в плане долевого участия, да, поэтому моя команда, в общем-то, так и оставляет свои покупки на прежнем уровне. И очень важный момент, это соблюдать ограничения по количеству. Итак, смотрите, для того, чтобы вы могли зарабатывать от команды ежедневно, необходимо сделать розничную продажу, сделать покупку продукта вручную. Вы можете купить любой продукт, да, который вам необходим сегодня, или сделать покупку продукта, используя опцию автоматической покупки, то есть, собственно, репокупки, да, о которой мы говорим. Мы будем говорить о репокупке, да, и вот здесь вы можете видеть, что консультанту необходимо сделать не ниже репокупки, не ниже 2 долларов, менеджеру не ниже 3 долларов, региональному менеджеру не ниже 5 и так далее. Да, они будут перечислять все это перед вами. Еще раз хочу обратить внимание, что для партнеров, у которых нет команды, да, эти условия как бы им ничего не решают. Они как ставили покупку на сколько они хотели, да, как они ставили. Значит, и по ограничению количества открытий. Вот это очень важный момент. Обратите внимание, что количество iCredit, которые находятся на вашем балансе, не должны превышать вот тех цифр, которые вы видите. Да, для консультанта 10 тысяч, для менеджера 25 тысяч, для регионального менеджера 50 и так далее. iCredit – это рекламные пункты. Это пункты, на которые вы сами делаете рекламу. Если вы превысите число допустимых iCredit, то вы не сможете делать репокупку. И отсюда вытекает, что если вы не можете делать репокупку, значит, вы не зарабатываете от команды. И вот этот момент надо очень важно отслеживать. Ну, это ваш бизнес, и я думаю, что вы, конечно, не забудете посмотреть, сколько же у вас
кредитов на баланс. Но все это были проценты непонятные, в общем, там 3, там 10, там 5, там сложно, да, в этих всех процентах. Поэтому я приготовила слайд, на котором вы можете наглядно посмотреть те минимальные вознаграждения, которые вы можете зарабатывать. Почему говорю минимальные? Потому что просчитать, как будет расти и развиваться ваша структура, я не могу. Я не могу. Кто будет быстро расти по статусам, кто войдет и так и будет оставаться консультантом. Поэтому я взяла некое среднее значение, что вы менеджер, и вся ваша структура так и является менеджерами. При условии, опять же, да, обращаю ваше внимание, что при условии соблюдения минимальной репокупки, всего на $3, хотя, естественно, если человек пришел строить бизнес, он будет делать минимум 50%, это уже далеко не $3, да? Но я беру минимум $3, мы можем посчитать, сколько же, столько по базовому плану партнер может зарабатывать в день. Да? И вы видите, что партнер может зарабатывать $98 в день. Это самый минимум, который, да, мы можем взять. Не забывайте, да, который строит структуру. Почему я все время говорю о росте вашего долевого участия? Вот обратите внимание вверху слайда. Процент. Чем выше стоит ваша репокупка, тем больше процентов вы получаете дополнительно. Ну, собственно, рост прибыли по этим процентам вы уже могли наблюдать. Так, поделись. Ну, итак, еще один пример именно в деньгах, без всяких процентов, где вы можете посмотреть. Опять же, четко, что вы менеджер, вы вошли на пакет 2000, и вся наша команда вошла на пакет 2000, да, или выросла, или докупила эти пакеты. Итак, вы строите команду, и эта команда делает ежемесячную покупку, приносит вам в месяц $659 минимально. Да, вы построили структуру, каждый из них делает минимально $20 в месяц тратит. И вот с этих денег вы зарабатываете уже совершенно визуальный доход, который равен, ну вот здесь точно, цифра, да, $659.40. Что же происходит дальше? Давайте посмотрим, потому что я приводила вам примеры очень усредненные, вы менеджеры и так далее, все ваши структуры менеджеры, но давайте посмотрим, как на самом деле будут развиваться события, да, исходя из такого плана. Итак, такой план на 6 месяцев. Итак, смотрите, в вашей структуре вы менеджер, вы купили пакет за 2000 и пригласили троих партнеров. То есть появились два менеджера, ваш статус изменился, вы стали региональным менеджером или платиной. И дальше у вас, опять же, растет структура, появляются новые люди, вы заработали еще $540, также структура продолжает расти, ваш статус меняется на национального менеджера, приходят люди, это вам также приносит деньги. Далее вы отрастете уже международный руководитель, далее международный директор, и по плану 6 месяцев, если вы действительно пытаетесь его соблюдать, вы можете достичь директора первого уровня, да, или как сегодня еще называется, Black Diamond. Итак, в сумме с 6 уровней всего, да, при приглашении 3 человек, да, вы можете заработать $66 240. Опять же, чтобы я не была голословной, хотя, в принципе, вначале вы видели ролик и видели же, в принципе, не просто слайды, я подготовила слайд, где вы можете посмотреть, да, рост начисление партнера. Это кабинет одного партнера. Да? И мы можем наблюдать, как партнер собственно растет, устроит команду и зарабатывает больше и больше.
И чтобы я совсем не была голодна, а главное, чтобы показать вам, куда нужно расти и зачем вообще нужно двигаться по стапкам, да, я хочу показать вам вот этот слайд, где партнер в день зарабатывает уже 20 тысяч долларов. 20 тысяч долларов. Скажу больше, что в действительности есть и другие лоукостеры, да, и другие партнеры, которые зарабатывают в день гораздо больше. Гораздо больше. И действительно, построение сети, просто по статусу зарабатывают такие деньги. А вот как раз для того, чтобы расти, давайте посмотрим, что, какие условия нужны, да, для того, чтобы двигаться по статусу. Итак, для того, чтобы, если вы купили пакет менеджера Go за 2000, для того, чтобы поддержать свой статус, а он, если помните, дается на 3 месяца, вам необходимо иметь в первом уровне 2 консультанта на пакет 500 или выше. Для того, чтобы подняться до статуса регионального менеджера или платинум экзекьютив, да, в вашем первом уровне уже должны быть 2 менеджера и 1 консультант. Обратите внимание, что для достижения максимальных статусов вам достаточно иметь в первом уровне всего 3 человека. Всего 3. Итак, чтобы достичь статуса национального менеджера или Diamond Executive, вам также необходимо всего, из которых 2 будут платиной региональным менеджером или Gold менеджером и 1 Gold менеджером. Для статуса международный руководитель необходимо, чтобы было в вашем первом уровне 2 национальных менеджера Diamond и 1 региональный менеджер платиной. И для достижения максимального статуса, да, Black Diamond Ambassador или международный директор, в вашем первом уровне должен быть 2 директора. Ваш статус повысился до международного директора первого уровня, да, или Black Diamond 1. Если здесь все понятно с ростом статуса, то хочу вам показать, как же начать с минимума. Очень часто встречаются люди, которые говорят, 1000 – это дорого. Но могу сказать вам из своего опыта, из своей практики, что, как правило, те люди, которые увидели возможность, да, или невозможность, да, поняли бизнес, поняли суть, он им понравился, вопрос денег не стоит. Вот. Те партнеры, которые говорят, ну, это очень дорого, они не пойдут в эту компанию, это просто отговорки. Но тем не менее, в действительности я знаю многих партнеров, которые начинали с минимума и достигали очень высоких уровней. Поэтому я приготовила эти слайды, чтобы показать вам, что можно начать с минимума. Можно начать с минимума и достичь очень хороших результатов в компании. Итак, как же это сделать? Первый месяц работы после регистрации вы приобретаете пакет «Консультант скидка». И вместо необходимого EP10 вы приобретаете EP100. Итак, ваши затраты в первый месяц составили 159,95. Вы зарабатываете примерно, конечно, смешные центы, да, 20 центов, 60 центов, но это начало. На следующий месяц вы также делаете вместо EP10 EP100 и зарабатываете уже чуть-чуть побольше. На третий. Подайте связь и звук.
А, есть, спасибо. Так, не знаю, на каком месте я стала разговаривать сама с собой. Поэтому повторю, что пакет AP100 только для консультации. Да, поэтому, когда вы приобретаете AP100, приобретение AP10 не требуется. Да? Более того, пакет AP100 может приобретать любой партнер компании, да, повышая свой коин-баланс, потому что это как раз тот пакет, который дает вам объем персональных продаж. Объем персональных продаж и также повышает ваше долевое участие. А теперь как раз вернусь, да, или... подтвержу то, что консультанты Access Marketing зарабатывают более 1 миллиона долларов. Это совершенно открытая информация, вы можете найти у нас на сайте, да, Access Marketing за прошлый год. Компания ежегодно выставляет эти данные для отчета, поэтому мы можем видеть, что, опять же, да, почему нужно расти по статусу, почему нужно строить структуру. Потому что, как минимум, Black Diamond пока еще, да, или международный директор, он зарабатывает в год порядка 5 миллионов долларов. Да, от 2 миллионов долларов. Я думаю, это хорошая награда, есть к чему стремиться. Обращаю внимание, что бесплатный серфер в компании не зарабатывает. Не зарабатывает. Те цифры, которые вы видите, это партнеры, которые по какой-то причине решили не продолжать работу в компании и перестали делать API, они стали продлевать свой консультант-кит. Собственно, но какое-то время, да, они все-таки в этом году работали, поэтому какие-то начисления вы видите. Поэтому, друзья мои, бизнес-саксесс – это реально невероятная возможность. Нет компаний, интернет-компаний, где можно проработать столько лет и ни разу не пожалеть об этом и зарабатывать каждый день. Да? Это невероятно для тех людей, которые умеют читать. Которые умеют думать, что у вас остались какие-то вопросы по маркетингу, я на них с удовольствием отвечу. Отпускаю микрофон по этой традиции, вы можете написать ваши вопросы. По поводу пополнения на 100 только для консультантов. Лена, для пополнения на 100 действует для всех. Для всех партнеров. Позвольте, я закончу. Можно? Нет, пропадает звук, Лена, поэтому я и говорю. Пополнение на 100 долларов действует для всех партнеров, однако нет у меня... Сейчас слышно меня, нет? Ребята, слышно ли меня? Слышно ли меня?
Слышно ли меня? Отлично. Таким образом, Евгений, покупать пакеты на 100, на 500, на 1000, на 2 до 3000 для статуса. Но только для консультантов это отменяет IP10. Да? Для Gold и выше это IP не отменяет. То есть это просто пополнение вашего баланса. Можно мне микрофон? Леночка, конечно, тебе можно. Все. То есть, чтобы закрыть гол частями, только по 500 пополнения? Нет. Вы можете повышать ваш статус до голда и по 100. Вопрос времени. Можно по 100, конечно, можно по 100. Именно то, что я показала на последнем примере. Вы можете ежемесячно делать IP100 вместо IP10. И повышать ваш статус, да, пожалуйста. В вебинаре был вопрос по поводу вывода. Хочу отметить, на слайдах этого нет. Выводить деньги можно от $50 на балансе. Как только у вас появилось $50 на балансе, пожалуйста, вы можете выводить на свою карту или на карту компании. Что касается вывода на карту компании, значит, не буду утверждать. Однако мой трехлетний опыт пользования этой картой показал, что комиссию с меня за обналичивание денег, за расчеты в магазинах не снимают. Может быть, мне везло с банками, но у меня было вот так. Если приход в день у консультанта до $2, можно будет купить рекламу на 2 в день, или можно сразу на месяц купить на 60. Нет, смотрите, репокупка должна быть ежедневной. Сразу оптом вы купить не можете. То есть, если вы купили сегодня на 60, это зачтется вам как сегодня на 60, и завтра вы будете делать, ну, должны будете сделать новую репокупку. Опять же, повторяюсь, я обращаю ваше внимание, что обязательная репокупка, да, от $2 и выше действует для того, чтобы вы зарабатывали от структуры. Если у вас нет структуры, ну нет, у вас еще не успели вы ее построить, не успели еще никого пригласить, и не зарабатываете этих $2, то просто оставьте на 100%. Купите вы продажи на $2. В Бэк-офисе точно так же, как и сейчас. Точно так же, как и сейчас, только добавится еще полный вывод. Да, будет от 0 до 100%. Сейчас в Бэк-офисе мы видим от 50 до 100% репокупку. С 1 августа мы увидим репокупку от 0 до 100. Да? Главное, вы видите, сколько у вас примерно начисления в день, и вы можете выставить в соответствии с этим вашу репокупку. Если у вас начисления в день $4, например, да, то вы ставите репокупку на 50%, и вот вы ваши $2 обязательно сделали. А если у вас начисления $1.50, то денег состругаете, но опять же, если есть структура, то вряд ли это будет $1.50. Но так. Тогда вы можете просто оставить репокупку на 100% и повышать свой point баланс. Да? Потом, когда у вас будет, начнет расти структура, ваше начисление повысится, это уже будет, ну, совершенно никак не бить по доходам и по карману. Так, ну, я вижу, что больше вопросов нет. Спасибо вам за внимание. Евгений еще пишет.
Спасибо, спасибо вам за внимание. Надеюсь, встречу. Да, и я с вами прощаюсь. С вами была Елена Портум и передаю микрофон Елене Романовой. До свидания. Так, добрый вечер вам всем. Лена, огромное спасибо. Мало того, что тебя всегда приятно и слушать, а еще и так все понятно, так что я думаю, наверное, всем все это понятно. Вот по поводу все-таки сейчас вот давайте разберем вопрос, потому что у меня есть конкретный пример, чтобы ответить на вопрос Евгения, который немного не понимает, что значит репокупка. То есть вот вы пишете, в офисе будут продажи на $2 рекламы. Это вообще из другой оперы, совершенно. Я думаю, что, может быть, и сейчас до конца вам вообще непонятна репокупка. Вот. Но есть яркий пример, конкретный пример одного человека, который у меня... Сейчас слушайте внимательно, Евгений. Есть человек, у которого есть структура. Не структура, а всего один человечек. Больше нету ни второго уровня, никакого. Просто есть одна регистрация под ним. Первая регистрация и покупка пакета. И он, этот человек, он просто квалифицированный консультант. То есть он получает с первого уровня всего 5%. Да? 5%. И начисление у него сейчас, так как он сам только пакет за $500 купил, начисление у него сейчас вместе с этим первым уровнем не дотягивает $2. То есть у него начисление где-то $1.50, да? Вот если он не будет делать репокупку с 1 августа $2 каждый день, как положено консультанту, то он даже вот эти 5% от своего реферала, которого он зарегистрировал в первом уровне, он эти копейки перестанет получать. Свои 5% от каждый день от первого уровня. Значит, ему нужно позаботиться, что он должен сделать. Вот это, слушайте внимательно. Вы писали вот как раз о том, что продажа на $2, рекламы какой-то, что-то непонятно. Значит, что должен делать этот человек? У этого человека должно быть кэш, по крайней мере, на каждый день $2 репокупки. А у него их нет, просто нет. Что он должен сделать? У него выхода два. Или он покупает хороший пакет, и у него начинается больше, чем $2, потому что если он купит бизнес-пакет за тысячу или за 2000, у него будет начисление намного больше, чем $2. Значит, он сможет делать покупки каждый день менее $2. Это первый вариант, если он сам купит пакет. Второй вариант, он опять подписывает, находит человека, подписывает с покупкой, то есть продает пакет, рекламный пакет компании, и получается это, естественно, вознаграждение, которое может использоваться на покупку каждый день, на репокупку как минимум $2. Вот это понятно? Евгений, вот понятно, это понятно, то, что я вам объяснила? Все. Это все можно... Что технически? Там все будет, смотрите, ребята, это ваш бизнес. Вы заходите в свой офис и можете репокупку менять хоть 100 раз в день. У вас есть такая возможность. Вы видите, что если у вас есть кэш, вы ставите, откуда делать репокупку. Обязательно это будет функция. Знаете, будет обязательно функция, или вы делаете репокупку с начислений, или вы покупаете, делаете эту репокупку из своей iCash, свободных денег. Так. Окей. Даже Слава завтра не придет. Не купится. Сейчас я напишу в чат. Завтра, сейчас, видимо, совершенно нет времени проводить с нами встречу. Как обычно, мы привыкли в среду с руководством встречи у нас, да, с руководством компании. Завтра ее не будет. Ник уже написал
в скайпе. Предупредить, чтобы заранее предупредить вас всех, я напишу в чате. Хорошо, Сережа. Так, в принципе, мы можем еще об этом говорить, чтобы все все понимали. Я говорю, делайте на 100%, не раздумывая, не надо сливать свои поинты. Это вам не выгодно. Все, Сережа, пожалуйста, я микрофон отпускаю. Всем пока. Ты же не на миллион собираешься здесь покупать. Так, друзья, всем добрый вечер. Меня зовут Сергей Чураков. Я так понимаю, вопросы у нас на сегодня уже закончились. И я сделаю маленькое объявление. Хорошо, Елена предупредила, что завтра встречи с руководством не будет. Завтра у нас будет вебинар партнерский в другой комнате, но под... через тот сайт, через который вы все заходили, будет вести Игорь Козлов. Он расскажет со своей точки зрения то, что будет как раз в августе у нас. Это раз. И второе объявление на четверг. Значит, в четверг буду вести я не вебинар, а занятие по сайтостроению. Занятие начнется ровно в 8 часов, поэтому кто придет позже, естественно, получит одну информацию. Кто придет раньше, получит полную информацию. Пунктуальность – это хорошо, поэтому будем начинать, скажем, соблюдать пунктуальность. Поэтому в 8 вечера, в четверг, я веду занятие по разбору сайта. Сайт тот уже представлен на той странице, через которую вы входили. Можете посмотреть и готовьте вопросы, как я сделал тот или иной элемент на том сайте. К тому дню я еще сделал несколько страниц на этом сайте. У меня вопрос, вернее, объявление закончилось, поэтому у меня все. Завтра заходить через тот же сайт, через который вы сегодня заходили. Там ссылка уже поставлена на комнату вебинарную именно на завтрашний день. Чтобы никто ничего не путался. Через вот этот сайт, Мегакоманда, это будет командный сайт в ближайшее время. Поэтому у нас много разных ссылок на разные комнаты. Люди начинают путаться. Сегодня по одной зашли, завтра по другой. Я придумал, собрал в единое, скажем, единое расписание, и чтобы никто не путался. Кликаете на кнопочку и переходите точно так же, как и сейчас перешли. Поэтому какая там ссылка, сегодняшняя, завтрашняя, это не столь важно уже. Это можно отдельно просто давать в чатах. Так, у меня все.